Привет, катаны! Если я скажу слово «война», миллионы ответят «никогда не меняется». Это банально, зато полностью соответствует действительности, в которой разворачивается событие серии Fallout, саги о ядерной пустоши, порожденной человеческой жадностью и ненавистью. Игра была создана в 1997 году группой гениев из Black Isle Studio и заложила мощную основу для одного большого и цельного лора. И несмотря на то, что серия была феноменальным образом просрана беседкой, после выхода четвертой части оказуаленной в угоду ньюфагом с необсохшим молоком на губах, а также была изнасилована цифрой 76 в прошлом году. Сама история вселенной остается гениальной. Больше всего людям нравится близость вселенной Fallout с нашей реальностью, историей и существующими локациями. В конце концов, она просто настолько атмосферна, что если действительно начнется ядерная война, верные фанаты серии в первую очередь побегут надевать сине-желтый комбинезон. Умрут, конечно, зато с мыслями о любимой игре. Сегодня я расскажу вам о том, как именно мир этой вселенной пришел к такому упадку, почему началась война, откуда взялись тестостероновые супермутанты. Мы поговорим как про довоенный период, так и про историю после падения бомб. Готовьте свою ядер-колу, ибо мы начинаем погружаться в детали ядерного апокалипсиса. История мира Fallout напрямую связана с нашим настоящим, только она пошла в один момент по другой дороге развития. Так она на столетия зависла в эпохе напряжения, которая породила Вторая мировая война. Помахивая друг друга ручками на прощание, наша эпоха пошла в сторону микротехнологий и пацифизма, средненького такого, но пацифизма, а альтернативная история мира Fallout покатила к ретрофутуризму, о котором когда-то так мечтала ваша бабушка или дедушка. Катаны, если вы не знаете, что такое ретрофутуризм, это когда например, этот маленький смартфон занимает по размеру целую комнату, зато питается от собственного ядерного реактора. После конца Второй мировой войны ученые в этой альтернативной истории увидели потенциал в ядерной энергии, и такие вещи, как использование миди-ядерных реакторов и создание странных роботов, стали вершиной инженерной мысли. По этой причине в этой вселенной так и не изобрели транзистор. Казалось бы, такая привычная нам сегодня вещь, а лишь благодаря ей вы сейчас можете сидеть дома и залипать на YouTube, параллельно лайкая друзей в Инстаграме, но и в целом довольствоваться плодами, которые принесли нам в свое время полупроводники. По этой причине все компьютеры в мире Фоллача, которые вы находите, это огромные монохромные дыры. Они, конечно, мощные, но тенденция к уменьшению микросхем в игре так и не произошла. В 1969 году Америка распалась на 13 содружеств, вследствие чего был изменен национальный флаг, и 52 сократились до 13. В этом же году Америка, как и в нашем мире, высадилась на Луну. Это недостоверно, но именно тогда появились первые предпосылки к созданию анклава, правительственной организации, которая готовится к войне. Считайте, это местные жидомасоны, только американцы. В 2002 году появилась компания Велтек, которая выполняла различные подряды для правительства Америки. В скором времени она получила задание на строительство подземных убежищ. В этом же году у нее появились дочерние отделения Вестек, которое занималось разработкой оружия и брони. Тогда же был создан и маскот всей серии Fallout. Волбой радостно призывал нас вступить в ряды жильцов убежища и быть спешл. Следующие несколько десятилетий были расцветом поп-культуры. В 2021 в печать вышел комикс «Горнок Варвар», журнал «Наука Теслы» и «Веселый Робко» и другие. В 2037 на массовый рынок вышел робот-помощник Мистер Хэнди, который мог выгуливать вашу собаку, готовить кофе, а также случайно отрезать вам палец своей пилой для выравнивания газона. А в 2044 на свет появилась единственная и неповторимая ядер-кола. Со временем она изготовлялась в миллиардных партиях и насчитывалась десяток вкусов. И казалось бы, все хорошо, светлое будущее наступило, однако надвигался конфликт мировых масштабов. В 2050-х во вселенной Fallout начался мировой кризис ресурсов, и, как всегда, умные людишки, привыкшие понтоваться большими ядерными причиндалами, пришли к единственному выходу из ситуации – репрессии, бойни, конфликты и войны. Представьте, что у вас есть два кота. Допустим, одного зовут Китай, а другого США, а корма в миске все меньше. В итоге коты перевернули миску, просыпали корм, разлили воду и уронили на все это микроволновку. Итог – кишки, кровь, смерть и убитые током котики.
В апреле 2052 года начинается война за ресурсы, а спустя месяц ООН распускается за ненадобностью. В следующие несколько лет идет использование ядерного оружия. Так, в 2053 году террористы взорвали Тель-Авив. В этом же году появляется новая болезнь, которая уносит тысячи жизней, и США закрывает свои границы. Вестек начинает разрабатывать вирус, который должен уничтожить новую болезнь. После этого компания была вовлечена в разработку новейшего лазерного оружия и силовой брони. В 2054-м Ближний Восток пару раз обменялся ядерными ударами. В 2059-м Америка готовится защищать свои нефтяные ресурсы от великого и ужасного Китая, наращивая военную мощь на Аляске, и создает Анкарский фронт, чем ухудшает отношения с Канадой. В следующем году нефть в Европе кончилась совсем, как и война за нее на континенте. Да это и правда звучит настолько тупо, насколько и реалистично. После увядающий европейский континент превращается в разрушенные и вечно грызущиеся государства. Запасы черного золота остаются лишь у нескольких стран, в том числе и у США. В 1963-м Америка усиленно готовится к войне, так как Китай желает вторгнуться на Аляску и даже применяет на Америке новое химическое оружие. К этому времени ученые создают ВРЭ – вирус рукотворной эволюции, который не просто защищает граждан, но и укрепляет организм. Все разработки переносятся на военную базу Марипоза. Наступает 2065 год. Китай вторгается на Аляску. Там американцы впервые применяют силовую броню. Люди-джаггернауты в броне Т-51 и Т-45 выигрывают битву почти без потерь. Через 5 лет Америка полностью перешла на ядерную энергетику. Машины, домашние приборы, даже часы на руке ребенка с велдбоем и те работают на ядерной батарее. И вот мы подошли к 2077-му. Америка аннексирует Канаду и жестко подавляет любое сопротивление. Делает это она, чтобы переместить армию на Аляску и напасть с самой последней версии силовой брони на Китай. Граждане США также попадают под военное давление. И тут оказывается, что с ВРЭ экспериментируют в Поднебесной. Часть правительства Америки спасается бегством, опасаясь новой химической атаки. А для населения массово печатаются гайды по выживанию. И вот, 23 октября, 9 часов 47 секунд. С неба падают бомбы. Одна из них попадает прямо в чаны с ВРЭ, и вирус попадает в атмосферу. Неизвестно, кто первый запустил ракеты, но это уже не имело никакого значения, ведь началась новая история нового мира, а Великая война подошла к концу. Мя-ха-ха, доигрались человечешки и разрушили мир ко всем чертям. Знаете, если бы мне платили каждый раз, когда люди по своей глупости умирали в играх и фильмах, уничтожая сами себя, то денег хватило бы на собственное убежище. К слову о них. Хотя достаточное количество людей и успело укрыться в бункерах, в каждом ждал небольшой такой сюрприз. Не думаете же вы, что правительство реально построило их, чтобы защитить людей? Где же вы вообще видели, чтобы власть за народ боролась? Если б мне платили каждый раз, когда люди взрывают сами себя, был бы Каджит богат-богат и был бы бункер у кота, не? Дело в том, что за проектом убежищ стоял анклав. Предвидев войну, они подумали, что, наверное, под шумочек валить нужно с матушки Земли, да только вот куда? Скитаться в космосе 100 лет – это опасно. Для подготовки решили провести ряд экспериментов для изучения поведения человека в изолированном пространстве долгое время. По этой причине и были построены убежища, которые служат площадками для создания разных ситуаций, чтобы проверить, как людишки и их психика будет вести себя в изоляции. Стоит сказать, что некоторые убежища, как 13-е, были контрольными, и в них не ставили эксперименты. Однако не успели ребята из анклава закончить эксперименты и улететь, и бабахнули бомбы. А один из них прямым попаданием взорвал офис WorldTech. В 2078 году все выжившие благодаря силовой броне солдаты начали подтягиваться в бункер Lost Hills. Там их возглавил капитан Роджер Мэксон, под командованием которого возникает Братство Стали. Они решают стать хранителями самых лучших технологий, ну и за анклавом следить, которому вечно не имется.
Говорю сейчас эту ересь с неохотой, но, увы, обсудим историю, которую нам насильно навязала беседка под соусом из цифры 76. Это вяло вписывается в канон, но, увы, кто мы такие, чтобы великому Тоду Говарду перечить? В 2102 году жители убежища 76, населенные самыми талантливыми людьми региона, празднуют День Возрождения. Гениальными людьми? Это они про тех, кто будет играть в Fallout 76? Мне кажется, сценаристы 76-го работали за еду, ну или за 500 атомов. Дверь их убежища открывается, и они идут восстанавливать разрушенную страну. К этому времени по земле начали ходить зверожоги, летучие мыши-мутанты, распространяющие горелую чуму, которая поражает людей и превращает их в нечто среднее между гулем и зомби. Жители убежища захватывают бункер Анклава Вайлд-Спринг и запускают кучу ядерных боеголовок по логову зверожогов, не давая болезни распространиться. Фух, вернемся к нормальной истории. Спустя 60 лет появляются новые города, поселения дикарей и содружества, каннибалы, рабовладельцы и новые секты, такие чады собора. Люди, подвергшиеся радиации и воздействию Вре, превращаются в супермутантов, другие в гулей. Убежища, которым суждено было открыться, распахивают свои двери, выпуская колонизаторов. В новообразованных поселениях люди крафтят себе кожанки, как у безумного Макса, и хлещут литрами самогон, заедая жареными кротокрысами и закидываясь разными стимуляторами. Находя огромные остатки ядер колы, люди используют крышечки от них как валюту и выстраивают свою пустынную экономику. Расцветают новые города, такие как Нью-Рино, Сан-Франциско, Могильник. В оплотах скопления людей создаются новые организации, такие как последователи апокалипсиса. Даже появляется поп-культура. Так по всей западной пустоши распространяются журналы, например, «Байки торговца» или «Кошачьи лапки». Эх, дух постапокалипсиса! В 2161 открывается убежище 13. Его смотритель высылает выходца из убежища найти водный чип. В 2162 некогда ученый, а теперь обезумевший от Вре-мутант по прозвищу Создатель нападает на убежище и обращает жителей в супермутантов, чтобы создать новый мир и заставить всех людей эволюционировать, а всех, кто отказывается, он уничтожает. Наш герой из убежища побеждает армию Создателя и взрывает его самого. Однако смотритель пинает героя ногой под зад со словами «Ты уже не тот, что прежде, уходи». И он ушел, со временем основав деревушку Аройо. Годы летят, и из захолустного постъядерного села Шейди Сенс вырастает новая Калифорнийская республика, которая начинает разрастаться на всей территории Западной Америки. В это время над миром нависла новая угроза – анклав. Ох уж эти угрозы, мне кажется, в каждом произведении появляется новая угроза на смену старой. Злобное тайное американское правительство собрало свои остатки и начало экспериментировать с последними образцами Вре, чтобы уничтожить мутантов, так как считает их неполноценными и грязными существами. Увы, их планы срывает в 2242 году потомок выходца из убежища и уничтожает нефтяную вышку, которая являлась базой этих недоиллюминатов. Вторая попытка уничтожить прелести ядерного мира была в 2277 году, спустя 200 лет после Великой войны. В столичной пустоши анклав собирается запустить модифицированный Вре вместе с проектом «Чистота». Сам проект должен был очистить всю воду в столице от радиации, но у дядюшек из правительства были другие планы. На их центральную базу в Рейвен-Рок нападает Братство Стали и полностью уничтожают скрепоносцев Старого Мира. Остатки организации уходят в пустошь Мохаве, где доживают последние дни. К этому времени на территории Мохаве сформировался легион Цезаря, сборище дикарей, которое живет по-спартански и распинает всех недовольных их видением жизни. Организация всецело ненавидит НКР. Это противостояние приводит к сражению за дамбу Гувера в 2274 году, где НКР отстаивает свои позиции. Однако в 2281 году происходит второе столкновение за дамбу, и тут уже вы решаете, катаны, кто в нем победитель.
Точно такая же история, где выбор победителя за нами показан в противостоянии между Институтом и Братством Стали в Fallout 4. Это были основные моменты истории лора этой серии. Буду рада, если вам понравилось мое видение истории Fallout. Ставьте ядерный лайк этому видео и не забывайте про колокольчик. Ох уж эти люди! Опять взяли и все превратили в пустыню. Не то, что мы, каджиты. Что значит вороватые коты-наркоманы, живущие в пустыне? Я как сейчас возьму, закинусь с кумой и ограблю тебя.